Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская Республика». В студии я, Лейла Муртазова, и в начале главные темы выпуска. Символ доблести и чести. Поздравляю, желаю всем здоровья, успехов и мирного неба. Ахмад, сила, Аллаху Акбар. В торжественной обстановке региональным полкам передали боевое знамя с участием главы региона. Мадина Кураева наблюдала за событием. Защитники Родины. Сегодня мы боремся прежде всего за наше будущее. В зону специальной военной операции отправили новую группу добровольцев из столицы Чеченской Республики. О настрое бойцов Рамзан Абуев. Воздушная гавань. Машина наносит специальное пленкообразующее покрытие. Оно защищает поверхность бетона от испарения влаги. Терминал нового аэропорта Грозный возводится полным ходом. О рабочем процессе и на какой стадии строительства поделимся в нашем сюжете. Руководство Чеченской Республики уделяет особое внимание региональным сотрудникам силовых ведомств. Для них возводятся самые современные объекты, оснащенные передовой спецтехникой. Также на регулярной основе поддерживают их всем необходимым. А с началом специальной военной операции региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова проводятся беспрецедентные акции и гуманитарная помощь на территории Украины. Эти заслуги отметили федеральные чиновники на встрече с Рамзаном Кадыровым. Рамзан Кадыров радушно встретил заместителя министра внутренних дел страны по тыловому обеспечению и начальника управления МВД России по СКФО, показав гостям традиционное чеченское гостеприимство. Да, желаю. Добрый день. Приветствую. Спасибо. О, как вы? Спасибо, хорошо. Очень. Когда вот сейчас ехали, я говорю, я теперь понимаю, где сторисы Рамзана Ахматовича записывает, когда гуляет. Я же подписан на ваш телеграм-канал. Да, читаю, да. Поэтому вот как бы особо вот отмечаю, как-то с любовью к маме относитесь. Там очень вы чувствуете, когда вы пишете. Но вообще, конечно, очень удивлен, сколько она много помогает. Конечно, это очень достойно уважения. Да, очень сильно. Десятки тысяч тонн донец лежанства сотрудникам, бедным жителям, помощь правила Африку, Сирию. Госслужащие передали руководителю субъекта благодарственное письмо для руководителя региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Аймани Несиевны за ту помощь, которую она оказывает сотрудникам подразделений, трудящихся во благо Родины. Рамзан Ахматович, пользуясь случаем, позвольте вот, вас попросить вашей маме передать от меня благодарственное письмо за ту помощь, которую она оказывает сейчас вот тем территориям, ну и в том числе и Сирии. Спасибо. Да. Спасибо. И передать меня слова благодарности. Да, и вам выразить уважение как сыну. Спасибо. Да, такой достойной женщине. Руководитель субъекта поблагодарил федеральных чиновников за помощь, которую они оказывают Министерству внутренних дел по Чеченской Республике, благодаря чему ведомство развивается и добивается больших успехов. Конечно, у нас не так, как в других республиках. У нас разрушены были все объекты. Большинство находилось в школах, больницах, разных объектах. И поэтому приходится освобождать их объекты. Не 21 век, но у нас должны быть свои объекты, МВД свои, Роспады свои, Минобороны свои, уже война давно закончилась, все эти сформированы, и вы оказываете большую поддержку, еще чуть-чуть поддержать нас. В некоторых районах у нас еще остаются проблемные, остальные вы большие объекты построили, где по-другому уже выглядит. Тренировочный зал, колеса препятствий, все условия есть. Где ребятам спать место, где кушать.
где отдыхать место есть. Поэтому хочу вас поблагодарить от души, сказать человеческое спасибо. Мне всегда Доланбек Музаевич всегда рассказывает ту помощь, которую вы оказываете. И наш Бачурин, наш, он тоже оказывает нам всегда поддержку, помощь. Он... Мое внимание, моя поддержка как была, так она остается. Глава субъекта отметил, что бойцам, принимающим участие в специальной военной операции, оказывается вся необходимая поддержка с техникой, медикаментами и продовольствием. Он подчеркнул вклад сотрудников МВД, которые участвуют в непосредственно военных действиях. Оружие даем, технику, покупаем полк имени Ахмата Хаджи Кадырова в Мариуполе. Один из лучших показателей. Путин сам выбрал его. Да. Отправьте их именно в Мариуполь. И когда они шли, я специально в Инстаграм писал или в Телеграм. Вот идем мы по этой направлению, встречайте нас. Никто не встречал. И один из лучших. И еще все структуры РОВД занимаются именно окопы, как военные действия вести, там, не только там уличные там террористов забрать или задержать, там, а именно военные действия. А у нас никогда не было тяжелой техники, ни миномета, ни фагота, ничего не было. А сейчас мы добились, чтобы нам выдали БМП, там, фаготы, минометы. И уже ребята учим. Мы уже 3 полка создали при Минобороны, 3 батальона. Гости похвалили высокое качество строительства военных объектов и условия, созданные для военнослужащих региона. Я проехал по объектам. Хочу отметить очень хорошее качество строительства. В целом разумная планировка, хорошее качество строительства, поэтому здесь Доланбеку большое спасибо за то, что так хорошо организовал. Ну и вам большое спасибо, что вы контролируете все эти строительства. Поэтому вы абсолютно правильно заметили, что сотрудники, и военнослужащие не должны в скотских условиях служить. Что мы от них тогда начнем требовать? Да. Еще вторым вопросом, то, что вы задали, по Ведену как раз приехал в этого отдела. Это же пожелания много высказывают. Это моя просьба, просьба моя. По Ведену, да, мы просьбу выполним. Спасибо большое. Построим там, совместными усилиями построим. Да, мы поможем со своей стороны. В завершении встречи собравшиеся сделали коллективные фотографии на память. Адам Магомедов, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, Вести, Чеченская Республика. Талант и профессионализм Чеченского государственного академического ансамбля «Танца в войнах» давно стал известен далеко за пределами региона. Ведущий хореографический коллектив проявил себя на различных международных фестивалях. Один из самых ярых поклонников их деятельности является Рамзан Кадыров. Он побывал на репетиции артистов и представил нового директора ансамбля. С подробностями Амина Тупилагова. Танцы и песни всегда занимали важное место в жизни чеченцев, сопровождая их не только по праздникам, но и в будни. Национальное искусство народа на протяжении многих лет хранит и демонстрирует известный не только на родине, но и за ее пределами государственный академический ансамбль «Танца в войнах». В числе самых главных почитателей творчества легендарного ансамбля Рамзан Кадыров. Он стал первым зрителем 2 готовящихся номеров, а также представил коллективу нового руководителя Марет Байсарову. Vedete bakgrundsdål, så tar hun gjennom meg, som ensemble kan halve, artister halve. Da han skibor, adabeden kejbelge, skej al nagbech, vet hadlir stående, skibor bosh, skibor bosh, lirsk, de som kan ikke holdes. Da han skjønner, on babish, så skjønner doktor, jeg tar igen til dagen. Jag är väl att det börjar spela så här där så hit det kreativitet då är det så att rätt då det då bara gå på den positionen där så då jag då ser det
That's all on the book, so no shit on. Wait on Armalet Muslim on Muslims as on how the Satoshi Minister Wahya Bachen on more water or the action on Shbushwa Cantus, Doku Cantus, the Lahana, Howarona, Shua Harish Hashi, Woodher, the Adona, Suna Hida, the Woodher, the Adona. I can't go to this victim, the Mubal, Shashgate, Bushbu. Så det här sektion och bakom den så kan Bosnien det var då det hade 20 dagar ju valbesh jag har varit då där musulmanerna dawala sawa فدي عوش دون أكاد عوش بالباب سون سامج على شبوه نسبش بيلبوز شيء زاويز نش شبوه بيش يقول يفاشل فيرو هورنا دونا определенно они отдавать коллективу администрации милого агента дон уж пошли бирбу дон так хока бюджет герчали дон эстичный бюджет дон министр бюджет дон бюджет корпорат дон амел хэштегшн тадага на бюджет дон от эматио eller бюджет das итми вош дон асячек дон все это важно так лозтервас серьезно война, dünya çayolda yok diyor şanzameli hoka şiler dakidi diyorlar. Aktan da ona şu kolektif yok. Şu dikler de Allah yetkin. Sonra da ona şunda ona Bosna hasra şun akar bu sinale zaman talasa kelmini salasa saha hatta devam bu ona o şey de gados o şey kiçdos da elle çekdoş lozatsoş şeşmeler de ona dozi dizi yalla kanser çiğdom yalla don keş artisti совместно как-то çiğdom izledi yuvedon saat merpes yok zalı sejvalon siga uqadon şlomşun şendon şlom kardon interesna haldu aktiyatin совместно don taglu büyüş don yalla don Кроме того, глава порекомендовал танцорам для поддержания физической формы посещать Российский университет спецназа. Там для этого есть все условия, да и новые навыки никогда не бывают лишними. Что тахала что за нистер сказать олдасма. Amo ando chendo se do shundas что yo che ena non dadi no shengers wa de business no no che to na busote to na sunna de kokom do sunna to go ha khadi mai she go do gers to ha nek da do sunna no gers wa am de nek da am de mashi aka am de mashi zakhiriyati khidushin do yakchan каждый что бьешь в гол аяз бишнин там дюн да аяз каор мо бьешь в гол су добх бьешь бубат тюнде изастарат вишуват мо худзу на ор матам бьешь в гол аяз бишбу эжо лучше хараш и пошли твиру цундон награда лю цунд долдат диду что такое шублей делошадон он да хазки чемба билдефно استعطانا ويخزعنا عجبنا يريدون خز خلما يزرنا شو يشوف يورش شو تلتي يورش شو كالكتيف يورش دقال شو ركوس يورش ويديك لون شو يبرين كذلك يريدون هذا عبير كتير وبيزر بوبا بيننا يحاول بيتك البويدون شو زوسير بنسي بير وجيب بنسي بابيش بيش شوي структуры водру министерство ситуации водру печатал анализирует министр сказал вот их что пенсия бидон все могли 3-4 минуты что качественно пенсия будет что даст пенсия будет что дона уже дона совершенно вот метик дона на балла вот то метик был шбол дона дикбин пушру да я берстивел да это было. Всем она как-то резуч сама душа.
Новый руководитель ансамбля поблагодарил главу субъекта за оказанное доверие. Но война директор Эл хочу шайна сум сай переживаешь сай готовился сашат клич аводу халур угархалх война цеяльна война тергойнага ой халхарлер пачауы бош талгаза копалдылсын он поч тергойни бош айшатша министерство кюгл бойлшайна войнах визитную карточку сон массу ансамбль ящула со внимание езан мешак хажцан хуцаты хажбош айшатун мелдиндул ханки ваш мелбяха хасун. За время нахождения на посту первого заместителя министра культуры региона Марят Байсарова зарекомендовала себя как настоящий профессионал. Она блестяще справлялась с возложенными на нее обязательствами, являясь человеком творческим, отдавшим большую часть жизни танцам. Став директором легендарного «Войнаха», она просто вернулась в свою стихию. Назначение на должность директора Государственного академического ансамбля танца «Война» для меня это большая честь и огромная ответственность. Зная, что мы представляем не только Чеченскую республику, но и всю страну, ответственность алсам олцунах, ответственность халаритер, болха алсам харбуйхуш, болх алсам бала аля кира кур, но дал мукла догах кайнт эдиландолхум чак дохкарто эл дог тешту чак садак траишаят, нох чумах кан халкан пайда долж, пачана посты долж, дал мукла чак дойду. За свою богатую историю, берущую начало в августе 1939 года, Чеченский государственный академический ансамбль танца «Войнах» без устали демонстрировал культуру народа на самых престижных площадках. Кроме того, он является кавалером ордена имени первого президента Чеченской республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, что накладывает на него дополнительную ответственность. За годы своего существования «Войнах» преодолел огромный творческий путь. Вместе с лучшими профессиональными коллективами страны он принимал участие во всероссийских и международных фестивалях. Без тени сомнения, новый руководитель станет шагом навстречу к новым свершениям. Амина Тупилагова, Магомед Басаев, Магомед Бараханов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика». Командирам воинских формирований, дислоцирующихся в Гудермесе и Ордс-Мартане, передали боевые знамена нового образца. Это главная реликвия, олицетворяющая честь и славные традиции. Тут же военнослужащим были вручены государственные награды. Подробности с торжественной церемонии смотрите в нашем сюжете. Главу региона встречают в торжественной обстановке командиры силовых подразделений. С Рамзаном Кадыровым командующий Северо-Кавказским округом войск Росгвардии Сергей Захаров. Марш под звуки оркестра открыл церемонию вручения боевого знамени нового образца командиру 96-го полка Магомеду Тушаеву. Руководитель субъекта выступил перед собравшимися с приветственным словом. Уважаемый Сергей Юрьевич, дорогие друзья, я рад принять участие в важном для подразделения событии передачи «Боевое знамя». Бойцы 96-го полка оперативного назначения Грозненского соединения Росгвардии с честью и достоинством несут службу и вносят ощутимый вклад в успешное проведение спецоперации на Украине. Я горжусь тем, что бойцы подразделения во главе с опытным командиром Магомедом Тушаевым проявляют свои героические качества. И сегодня они снова отмечены высокими наградами нашего верховного главнокомандующего президента Владимира Владимировича Путина. Поздравляю, желаю всем здоровья, успехов и мирного неба. Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Сергей Захаров отметил значимость боевого знамени, ведь оно символизирует честь, достоинство и отвагу, а также подчеркнул самоотверженный труд сотрудников полка во благо Родины. Уважаемый Рамзан Ахматович, уважаемые товарищи офицеры, прапорщики, сержанты и солдаты, сегодня в соответствии с указом Верховного Главнокомандующего полку вручено боевое знамя воинской части.
которая символизирует честь, отвагу, мужество и все лучшие традиции, которые существуют в наших вооруженных силах, в войсках Национальной гвардии. 96-й полк в составе 46-й отдельной бригады оперативного назначения Северо-Кавказского округа войск Национальной гвардии продолжает с честью и достоинством выполнять задачи по участию в специальной военной операции, проявляя при этом самые лучшие качества, мужество, отвагу и героизм. Уверен, что задачи, поставленные нашим верховным главнокомандующим, директором Федеральной службы войск Национальной гвардии и руководством республики, будут выполнены точно и в срок. После началось вручение государственных наград военнослужащим 96-й бригады Нацгвардии. Отличившиеся в спецоперации получили 8 медалей за отвагу, 3 медали Жукова, 1 медаль Суворова и 1 Георгиевский крест 4 степени. Здесь же Рамзану Кадырову преподнесли трофейный пулемет. Также глава субъекта посетил 94-й полк оперативного назначения, дислоцирующийся в городе Урус-Мартан. Здесь служат более 1300 бойцов, которые долгие годы достойно несут службу как на территории региона, так и за его пределами. Сергей Захаров поздравил военнослужащих с вручением нового боевого знамени. Официальная церемония состоялась накануне. Я от всего личного состава округа поздравляю вас с вручением нового боевого знамени, как символа отваги, чести, мужества и всех самых лучших традиций, которые существуют и в войсках Национальной гвардии, и в целом в Министерстве обороны и во всей нашей великой Родине. Рамзан Кадыров присоединился к поздравлениям, подчеркнув положительные изменения на военной базе. Он еще отметил и высокий боевой опыт сотрудников и заслуги командира полка. Добрый день. Мы чуть обижены дома приехали, потому что вы не пригласили нас на такой церемонии важной. Вы получили знамя. Я уверен, что вы достойно будете нести это знамя и не будете подвести Верховного главнокомандующего и главнокомандующего Росгвардии Виктора Васильевича и командующего округом всех нас. Я уверен, что мы будем делать все возможное и невозможное для того, чтобы вы могли достойно выполнять свои боевые задачи, создавать все условия. Как вы видите, уже есть изменения. Офицер, прапорщик, если он взял в руки оружие, он должен быть примером во всем и быть достойным примером для подрастающего поколения. Вот таким является ваш командир Хасмагомед, мой брат. Он один из достойнейших командиров. Когда он приезжал на работу, на блокпосту, обстреливали пост, где федеральная, а он вышел сам один с пистолетом, уничтожил 2 боевиков и сел в машину, приехал на работу. И даже об этом слова не сказал. Вот такой он у нас всегда был, поэтому мы выбрали его для вас, для того, чтобы быть ближе вам, чтобы вы были нам ближе. И мы вместе решали поставленные перед нами задачи президентом Российской Федерации, многоуважаемым Владимиром Владимировичем Путиным. Желаю успехов, счастья, благополучия. Да поможет нам Всевышний во всем. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. В соответствии с указом президента Российской Федерации за проявленные отвагу и самоотверженность орденами мужества, медалью за заслуги перед Отечеством 2 степени, Георгиевскими крестами 4 степени, медалям за отвагу Суворова и Жукова награждены 36 военнослужащих. Далее гостям показали военную базу. Здесь по поручению главы региона проводят масштабную реконструкцию. Обновлены здания, прилегающая территория, заменены коммуникации и усовершенствовано техническое оснащение. Полностью это канализационную систему делали? Да, водоснабжение, канализационное, внутреннее, наружное, всех казарм, здания, сооружения полка, стоянки, заборы. Элементарно
всех этих пластиковых окон заменено 925 окон. Разбитые были, все деревянные. Казармы вообще почти под землей Да. были. Сколько километров водоснабжения организации? 7800. 700, да? Да. Полностью заменено территорию полка. Полностью. Это я. Целые лужи были, так далее. Думали же, вот это временно все, а потом построят новый городок. У нас такая картина по всей бригаде и в ядре также. Почему? Потому что, ну, тогда маленько по-другому думали. А сейчас уже приходится возвращаться к этому. Полностью. Ремонт. Пол, крыша, двери. Вот смотри, капитальный ремонт. Полностью все заменено. Все меняется. Все, отопление, полы, потолки, стены. Я смотрю. Все заново. Оставили бы все там, из отходов. Да. Командир полка, несмотря на то, что занимает данную должность относительно недавно, зарекомендовал себя как ответственный и опытный руководитель. Хасмагомед Магомадов поблагодарил Рамзана Кадырова за такое внимание и поддержку, оказываемую бойцам. На территории специальной военной операции Бешбоба она легко махадир, он есть дозолдер и полки вер, он yok мотивации процентов 60 балл бина был по его поручению. Например, керта динаг, что духом до керта динаг, например, водоснабжение полностью заново заменить него, стоянки, заборы, казармы, наружные работы полностью, здание на территории полка, духом шорт перечислять, да. Десантол Белхшо, шая условия создать ящик для прохождения службы. Халва вамех давать арилилур до шуманштаться, он дальше режим территории под 40 гектаров территорию. Дерезу вамех ден шая условия, что нервно дал мула цод или до задач любой точки мира, любой приказ, любое время, любом месте выполнить и доходал мула. Настоящие профессионалы и истинные патриоты выполняют все поставленные задачи на самых сложных участках в зоне проведения СВО. Их заслуги на регулярной основе отмечаются высокими государственными и региональными наградами. Мадина Кураева, Маусар Хаджиев, Сателем Ампукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика». В рамках рабочего визита в Чеченскую Республику командующий Северо-Кавказским округом войск Национальной гвардии Российской Федерации генерал-полковник Сергей Захаров посетил ОМОН Ахмат Грозное управление Росгвардии по Чеченской Республике. Командующий отметил поддержку главы Чеченской Республики Героя России Рамзана Кадырова, оказываемую отряду, и подчеркнул, что лично знаком с работой отряда на СВО и гордится их эффективностью и патриотизмом. Мужество и отвага представителей спецподразделений является примером для каждого. После официальной части состоялась церемония награждения государственными наградами. Был зачитан указ президента России Владимира Путина. Медалями за отвагу наградили отличившихся в ходе специальной военной операции сотрудников ОМОН. И вспоминаю события годичной давности, ну чуть даже больше прошло времени, когда ситуация в одном из регионов Украины существенно осложнилось. Решением и главы, и директора вы первые пришли для усиления охраны Запорожской АЭС и решения других вопросов. В столичном аэропорту состоялась очередная отправка добровольцев. Они из разных уголков страны прибывают в регион для участия в специальной военной операции на Украине. Проводить их прибыли официальные лица республики. Подробнее в следующем сюжете. Все поставленные задачи верховным главнокомандующим будут выполняться бойцами со всей ответственностью, выразил уверенность председатель парламента Магомед Даудов на проводах новой многонациональной группы добровольцев в зону спецопераций. Как вы сами знаете, спецназ Ахмат с первых же дней борется в зоне проведения СВО с фашизмом, с нацизмом 21 века. И ваши братья там на месте вас ждут. Самое главное, вы сами знаете, в зоне СВО это братское плечо
взаимоподдержка, мы все об этом знаем. Ни у кого из нас не должно быть сомнения, что сегодня мы боремся прежде всего за наше человеческое достояние, можно сказать, за наше будущее, будущее наших детей, потомков, за нашу страну великую. Мы все видим, наблюдаем ежедневно те люди, которые навязывают нам свою чуждую идеологию во всех смыслах, в религиозном плане, человеческом, что они творят в мире, что они хотят внедрить в нашу страну. Наши отцы, деды, прадеды, мы всегда были мужчинами. И, иншаллах, ими останемся всегда. В составе группы находятся как новые добровольцы, так и те, которые отправляются на СВО уже во второй и третий раз. Каждый из них уверен, что сможет внести свой посильный вклад в общую победу. Два деда воевали с этой коричневой чумой и, слава богу, победили. Один, к сожалению, погиб под Будапештом в 1945 году, второй был ранен и комиссован. Сейчас эта коричневая чума, эта гидра снова вылезла наружу. И теперь уже мы должны ее победить, снова загнать в логово, чтобы она больше никогда оттуда не вылезала. Чтобы наши дети, наши внуки жили спокойно. Чтобы все люди нашей Родины, обширные, чеченцы, русские, татары, все абсолютно чувствовали себя защищенными. Поэтому я пошел. Еду в зону специальной военной операции второй раз. Хотел бы поблагодарить в первую очередь инструкторов Российского университета спецназа, фонд Ахмата Хаджи Кадырова. Еду, чтобы отстаивать права в первую очередь своего будущего, детей. Не хотелось бы, чтобы вся эта нечисть зашла на территорию России, ЛГБТ-пропаганда и так далее, чтобы будущее наших детей было хорошим. И вкладывать в них нужно героизм, мужество. Служить добровольцы будут в легендарном спецназе «Ахмат». Всеобъемлющую помощь бойцам оказывает региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, обеспечивая питанием, медикаментами, техникой, амуницией. شاق تام باليستين عدول حلقي عدول حلق تيعول شاق بيول بديجو تشنات كي إيج تان كي وعد عليه شو حلقوش توان شاق باليستين بديجو إسرائيل بديجو تش كده تندر تان شاق بيول جاقوش تان أبولي مولتهم دال مولع طولن ويقع تغلي شايات طولن ويقع دو دال مولع تان لمنا مارج تدلن ديقة ده كان بعدها نشق ده كان طول متصدر زوجته إن شاء الله دال مولع قتها ما تصير الله أكبر طبعا أنا مولع ويجلس تدلن شو أوكراني بيغلي هلا كأس جعلات ما هو قويته حتى يعيته يدال هلا كباش تاسق عليه واشتي قشط وينا ويتعنا شيء متى قاتله دايل ماش كان ويش إن شاء الله الرحمن هلا كبير وتجاه يبيغلا ولد تحول ترى شات دكان سادة تلا إيش واحد عبالة تجار حصلوش إيش واحد أحد وتجاه عينون شنو ده المولع أحمد سيلا الله أكبر. С начала СВО тысячи истинных патриотов вступили в ряды добровольцев. Бойцы прошли курс практической военной подготовки на базе Российского университета спецназа в Гудеримесе и опытных инструкторов. Предварительно все они заключили контракты с Министерством обороны страны и получат все льготы и социальные гарантии как военнослужащие. Рамзан Абуев, Рахман Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Активными темпами идет строительство взлетно-посадочной полосы для нового терминала аэропорта Грозный имени первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Протяженность полотна составляет 3200 метров. Воздушный порт будет способен принимать практически все типы современных самолетов. За скрупулезной укладкой бетона следил Турпал Тайсомов. Современный и комфортабельный терминал нового аэропорта Грозный имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова продолжает планомерно возводиться. Один из самых важных элементов любого аэровокзала – это его взлетно-посадочная полоса. Министр транспорта и связи Чеченской Республики Рамзан Черхигов осмотрел текущий этап строительства. Сейчас здесь укладывается верхний слой асфальтобетонного покрытия. Более метра до бетонный ويا أحمد عجيد الغاز وطوبلتن بيرت كده هنا
تغنا وين بوشدي والشلاش وين حيلو سروك دال مال الايربورت دونا. Стройтехника работает круглосуточно и посменно. Специалисты следят за каждым этапом, ведь ошибок быть не должно. По словам руководителя проекта Романа Старкина, все трудятся с опережением. Мы выполнили пробную укладку верхнего слоя цементобетонного покрытия БТБ 4.8. Сегодня планово, масштабно приступили к укладке. Сейчас вы можете ее увидеть. Мы находимся на разворотном кармане. Здесь самолеты будут осуществлять руление на разворот и двигаться в сторону будущего нового аэровокзального комплекса. Планируется выполнить порядка, наверное, в день 1000-1200 кубов. Где-то через месяц, может быть, даже чуть меньше, мы закончим первую часть. Однако это не просто укладка сырья. Инженерами применяется технология, позволяющая сделать полотно с многолетним сроком эксплуатации. Этот процесс называется уход. Машина наносит специальное пленкообразующее покрытие. Оно защищает поверхность бетона от испарения влаги, благодаря чему не происходит усадка, что защищает от трещин. В итоге из данного участка получится отличный пункт для прилета и отлета для самолетов любых размеров. Протяженность полосы составит 3200 метров. Параллельно с этим проходит стройка и на других участках. Конечный результат превзойдет даже самые смелые ожидания. Турпал Али Тайсумов, Магомед Басаев и Магомед Бараханов. Вести. Чеченская Республика. Второй день в столице региона проходит международная научная конференция. Ее тема – Хуррито-Уратский мир и цивилизация Передней Азии. Языки и этнокультурные связи. На базе Чеченского государственного педагогического университета собрались ученые, историки и языковеды со всего мира, чтобы зачитать свои научные труды. Инициатором мероприятия является Академия наук Чеченской Республики. متتسه خوريتي وين مخاره شير بچاقي شير سيفيليزاتي حيال متجو خوريتي متيه وين يغمت نوخش مت إيشي جرجر خيلر دوقدشنش صندوق خيلر بلغل دقدو خوچوا دقينسي خوبالخو هوغوت خوبالخو غوتو هو دونن چاغا وقام دوش خيلر özd خيلر اور گیر tarih истории خيلر şir özde kultur xilere qeçqamishna misal yetsemegerdur. Ara noqchi Respublika Akademi oç temi xolaydı qo oç deqi xola duhaller olçur. Dalmoqla hara berkte olçuyor. Özde olçuyor, wen qoman öş olçuyor. Hoqnaq son saxiyetret. Ehiç o berkte xiriyorşu. Родной язык имеет особое значение для становления личности ребенка. Учителя прививают любовь к чеченскому языку школьникам через познавательные уроки, на которых пытаются донести до ребят не только знания, но также значимость владения родной речи. На одном из таких уроков побывала Мадина Нуцалчиева. Темой урока по чеченскому языку для 3 класса учитель Таиса Эрзнукаева сегодня выбрала разделительный твердый и мягкий знак. 10 минут она отводит на проверку домашнего задания, затем объясняет новую тему. Одна буква может поменять значение целого слова, поэтому нельзя пренебрегать правилами правописания. Дети старательно выписывают буквы в тетради, делая это как можно аккуратнее. Все внимательно слушают учителя, стараясь ничего не упустить. Ведь под конец урока Таиса Хамзатовна выборочно задаст вопросы, проверяя, насколько усвоена новая тема, или же вызовет к доске. Таиса Эрзнукаева преподает чеченский язык и литературу на протяжении 34 лет. Работает как со младшими классами, так и со старшими. Свою работу она безмерно любит. В каждый урок и в каждого ребенка вкладывает душу. Когда-то женщина сама училась в стенах этой школы. История ее становления учителем трогает. Отец был преподавателем чеченского языка, литературы. Работал 19 лет. В 90-м году я пришла первый раз в школу работать. В этом году его не стало. И я дала себе слово, и мне захотелось просто
пойти по его стопам и именно быть учителем чеченского языка. Чеченский язык – это мое все, заявляет Таиса Эрзнукаева. Она делает все возможное, чтобы заинтересовать своих учеников и показать им его красоту. И это не остается без результата. Благодарность за старание и терпение ей выражают как самые взрослые, вплоть до бывших учеников, так и малыши. Таиса Хамзата Носвайч, Одик Амадото, я заётвайк, стихиш Амайт, правилош Амайт. Сонох Чамата, я рухле. خزبالده مات نين المات بالده. تيسم تيسم شوخ ديك عم ديك روح ستشنو تجيب مقول صندوقيس. تيسم زيتون صنجو دقيل صنجو دقيق صنجو خسخيتي صنجو عمدا. Становление и развитие любого языка непосредственно связано с историей народа. Вопрос о его развитии и сохранении для ряда регионов России стал одним из самых острых. В Чеченской Республике разработана языковая политика, концепция и программа, направленные на сохранение, изучение и развитие родной речи. Ну а научная интеллигенция региона и ее педагоги советуют родителям больше разговаривать с детьми на чеченском, так как это способствует лучшему усвоению знаний и росту языковых навыков. Мадина Толчиева, Шамсуди Джабраилов, Вести, Чеченская Республика. Олимпийский чемпион – это человек, сумевший преодолеть все трудности и посвятить всего себя спорту и здоровому образу жизни. Пообщаться с живыми легендами, детям и дать им напутствие – такая цель всероссийской благотворительной программы «Олимпийские легенды детям, молодежи и детскому спорту России». Ученики Илисхан-Юртовской средней школы имени Аймани Несиевны уже второй год встречают титулованных гостей. Какие наставления дали спортсмены ребятам в нашем сюжете? Учащиеся Илисхан-Юртовской средней школы имени Аймани Несиевны в полной готовности. Немного волнительно, но гостей здесь принимать умеют. Сегодня особенные гости – делегация общероссийской общественной организации «Российский союз спортсменов», среди которых почетный президент организации Галина Горохова и плеяда олимпийских чемпионов – Анна Алешина, академическая гребля, Татьяна Лагунова, Евгения Ломанова и Ермакова Оксана, фехтование. Сразу же в холле для гостей прозвучала композиция «Кукушка», подготовленная ученицей 5 класса Зайнаб Юсуповой. Для приветственной программы и встречи с олимпийцами в актовом зале собрались учащиеся. Для гостей это не первый визит в Чеченскую Республику и в данную школу. В прошлом году мы были с этой миссией и посетили эту школу, и когда, приехав сюда, увидев отношения, как горят глаза у детей, и отношения учителей, отношения директора, отношения всех остальных здесь, я вернулась когда в Москву, и я всем рассказывала, в какой школе я побывала и какие там дети любознательные, интересные, гениальные. И в этом году приехали чуть-чуть в другом составе, и вот девочки, которые со мной, коллеги, здесь находятся, олимпийские чемпионки, они говорят, действительно, мы только слышали, что как ты говорила, а теперь они воочию это увидели и убедились на самом деле. Всероссийская благотворительная программа «Олимпийские легенды детям, молодежи и детскому спорту России» направлена на развитие физической культуры и массового детского спорта, пропаганду здорового образа жизни среди детей и молодежи, рост региональной спортивной активности и привлечение детей и молодежи к систематическим занятиям физкультурой и спортом. Мы должны стараться вырастить здоровую нацию, потому что сегодня больным быть не модно, лекарства стоят дорого. Поэтому дети должны быть здоровыми. Это радость для родителей, когда у них растут здоровые дети. Но же все хотят айтишниками быть. Они увлекаются, особенно маленькие дети, своими телефончиками целый день, компьютеры. И все это качество жизни ухудшает. В физическом состоянии становится хуже. Поэтому такое большое внимание наше государство уделяет этому вопросу и разработана целая национальная программа «Демография». После основной части программы для собравшихся выступила заслуженная артистка Чеченской Республики Гаяне Шевченко, после чего у учащихся была возможность пообщаться и задать вопрос олимпийским чемпионам. Сегодня было очень интересно узнать об их жизни, о том, чем они занимаются, как они этого достигли, об их историях из жизни.
о их семьях. Мы смогли задать им вопросы, и нам было, правда, очень интересно. Я надеюсь, что они снова приедут к нам, и мы сможем пообщаться еще больше. В конце мероприятия делегация передала спортивный инвентарь Илсхан-Юртовской средней школе имени Аймани Несиевной, а также гости пообещали в следующем году провести мастер-класс для детей. Бекхан Магомадов, Шамсудди Джабраилов, Руслан Магомадов, Вести, Чеченская Республика. Какие правила нужно знать при использовании газа и чего следует избегать в данном деле? Об этом учащимся средних классов рассказали представители газовой сферы региона. Встреча прошла в 5-й гудермесской школе. Начальник службы эксплуатации внутридомового газового оборудования компании «Газпром» газораспределение Грозный Зулиха Магомадова показала детям специально подготовленный ролик и раздала буклеты с нужными сведениями. Беседа проходила в свободной форме, и дети смогли получить информацию на интересующие вопросы. Завершился классный час с вручением дипломов и памятных подарков. Мы стараемся довести до ребят, что необходимо соблюдать правила пользования газом в быту, чтобы они понимали, что газ как несет пользу, так и несет опасность. А в конце урока мы их награждаем дипломами, детскими буклетами и сладкими призами. Дети в восторге от этого. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и приложении «Смотрим». До новых встреч в эфире.